Владимир, ну с победой. Спасибо. Прокомментируйте, пожалуйста, сегодняшнюю игру. Я комментирую каждый раз, против, против, когда я играю против Анарода, что здесь очень тяжело отдаются игры. И никогда у нас здесь, нет здесь много моментов, никогда мы не владеем супер преимуществом. Вот на жилах мы выигрываем эти игры, потому что ну, всегда здесь тяжело играть. Очень уступчая команда, боевая, очень физически сильно готовая. Так что очень тяжелая победа, благодаря невероятному голову, можно так сказать, нам чуть повезло. Сегодня такая равная игра была, и вот в чем, как считаете, успех, что вот у вас ни одного поражения в сезоне? Ну да, сегодня была равная игра, и, и, ну, наверное, в классе футболистов, у меня очень сильный подбор футболистов. Просто надо угадывать, в какой, какой день кто-то выстрелит. Но сегодня так получилось, так что подбор футболистов очень качественный, и, конечно, с такими футболистами надо решать поставленные задачи. Ну а по нашій команді, що можете сказати? Ми на виїзді виграли в Волині і тут мінімально тоже проігруємо. Ну, сам ну, достатньо рівний, можна виграти на виїзді, потом неудачно зіграти. Это так игра на игру не, приходит, не приходится, особенно после зимнего. перерыва, который пять месяцев был. тонус игрового у многих команд нету, и очень тяжело все команды входят в сезон. И качество игры, почти всех я так просмотрел, все команды не показывают игры, которые показывали осенью, когда были в чемпионата. Сейчас все так после этого перерыва сумасшедшего очень тяжело начинают. От того так нестабильный чемпионат, нестабильные команды, вот, в том так я вижу в этом причину. Спасибо. Третий раз команда выигрывает 1-0 здесь какая-то закономерность, считаете? Не знаю, закономерность, закономерность. Ну, наверное, среди всех игр сегодня самая равная игра. И в тех играх мы все-таки более-менее владели хоть каким-то преимуществом. А сегодня довольно действительно ничейная игра. Ну, невероятный гол нам помог добыть победу. Два тура команда провела и два таких сумасшедших матча. Чемпионат ожидает интересного. Да? Да, э, здесь фишка в чем, что когда есть задача, футболисты чуть скованные, вот, видно по нашей команде, э, нет такой расслабленности, все движения, все работа с мячом, она такая натужная, э, ребята переживают за результат и из этого повышается брак, просто ну, это психологически очень тяжело, каждую игру играть на победу, каждый очко важное. Э, в чем было сегодня ваше решение поменять фланги? Ну, Влад, он местный, родители придут, и всегда ну, игроки играют с огромным подъемом, когда играют у себя в домашних стенах. Ну, и мы три дня назад играли, у нас довольно-таки качественные, крайне хавы независимости, кто играет, кто не играет. Хороший подбор футболистов, ну, доверились более свежим ребятам. Вышли те ребята, которые играли, вышли, усилили игру, так что ничего страшного. Александр Александрович, ну, обидное поражение для всех сегодня, Прокомментируйте, пожалуйста что комментировать. Счет на табло, наверное, не готовы мы еще соперничать с такими командами, как Колос. Видите, у нас не оказалось такого исполнителя, как у Колоса, который решился на удар такой. Ну, скажем так, что еще такой надо забить, но мне думается, что все-таки сказался длительный переезд назад из Луцка и не хватило чуть концентрации ребятам в конце. Старались навязать какую-то свою игру, не предвещало ничего для меня поражения, ну. Но... Побеждать сильнейший, если на табло в сторону в пользу Колоса. Поздравляю с победой. Команда, скорее всего, идет в высшую лигу. А нам ничто не учит побеждать как поражение. Будем делать выводы из этих ошибок, из поражения и идти вперед дальше.